Виктор Астафьев, стрижонок Скрип. Стрижонок вылупился из яичка в темной норке и удивленно пискнул. Ничего не было видно, лишь далеко-далеко тускло мерцало пятнышко света. Стрижонок испугался этого света, плотнее приник к теплой и мягкой маме-стрижихе. Она прижала его крылышком к себе. Он задремал, угревшись под крылом. Где-то шел дождь, падали одна за другой капли, и стрижонку казалось, что это мама-стрижиха стучит клювом по скорлупе яйца. Она также стучала перед тем, как выпустить его наружу. Стрижонок проснулся от того, что ему стало холодно. Он пошевелился и услышал, как вокруг него завозились и запищали голенькие стрижата, которых мама-стрижиха тоже выклевала из яиц. А самой мамы не было. «Скрип!» — позвал ее стрижонок. «Скрип, скрип, скрип!» — повторили за ним братья и сестры. Видно, всем понравилось, что они научились звать маму, и они громче и дружнее запищали «Скрип, скрип, скрип!». И тут далекое пятнышко света потухло. Стрижата притихли. «Скрип!» — послышалось издалека. «Так это же мама прилетела!» — догадались стрижата и запищали еще веселей. Мама принесла в клюве капельку дождя и отдала ее Скрипу, первому стрижонку. Какая это была вкусная капля! Стрижонок Скрип проглотил ее и пожалел, что капля такая маленькая. «Скрип!» — сказал он, — «еще, мол, хочу». «Скрип-скрип!» — радостно ответила мама-стрижиха. «Сейчас, дескать, сейчас». И опять ее не стало. И опять стрижата тоскливо запищали. А первый стрижонок кричал громче всех. Ему очень уж понравилось, как мама-стрижиха поила его из клюва. И когда снова закрылся свет вдали, он что было духу закричал «Скрип!» и даже полез маме навстречу. Но тут же был откинут крылом на место, да так бесцеремонно, что чуть было кверху лапками не опрокинулся. И каплю вторую мама-стрижиха отдала не ему, а другому стрижонку. Обидно. Примолк стрижонок Скрип, рассердился на маму и братьев с сестренками, которые тоже, оказывается, хотели есть. Когда мама принесла мошку и отдала ее другому стрижонку, Скрип попытался отнять ее. Тогда мама-стрижиха так долбанула Скрипа клювом по голове, что у него пропала всякая охота отбирать еду у других. Понял стрижонок, какая у них серьезная и строгая мама, и ее не разжалобишь писком. Так начала жизнь в норке стрижонок Скрип вместе с братьями и сестрами. Таких норок в глиняном берегу над рекой было очень много. В каждой норке жили стрижата, и были у них папы и мамы. А вот у стрижонка Скрипа папы не было. Его сшибли из рогатки мальчишки. Он упал в воду, и его унесло куда-то. Конечно, стрижата не знали об этом. Маме Стрижихе было очень тяжело одной прокормить детей, но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера носилась она над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям, а мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что Стрижиха и все стрижи играют над рекой. Стрижонок Скрип подрос, у него появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы Стрижихи. Но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама-стрижиха приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно. Но Скрип был храбрый стрижонок, он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама-стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз-раз его клювом по голове. Сказала сердито «Скрип-скрип». И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама-стрижиха. Очень сильно била Скрипа. Должно быть, там за норкой опасно, раз мама-стрижиха так волнуется. Конечно, откуда Скрипу было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей? Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона.
Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. Ему делалось жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «тю». Тогда мама-стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «тю», мчалась из норки. И все стрижи с криками «тю» высыпались из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он хоть в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Дружно налетали стрижи, все как один. Коршун и ворона скорее-скорее убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама-стрижиха вылетела на битву с врагом, разбойником-соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Вожак стрижей, белое брюшко, дал отбой, крикнув победоносное «Тиу». Но мама-стрижиха еще гналась за соколом, чтобы уж навсегда отвадить его летать к стриженьим норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму-стрижиху и унес в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал стрижонок Скрип маму, он звал ее. И братцы и сестренки тоже звали. Мама-стрижиха не появлялась, не приносила еду. Потускнело пятнышко света, настала ночь. Утихло все на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Скрип был с братьями и сестрами без мамы. Сбились в кучу стрижата. Холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак, белое брюшко. Пощекотал птенцов клювом, обнял их крыльями, и они пригрелись и уснули. А когда рассвело, в норку к Скрипу наведалась соседка-стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А на ночь к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак белое брюшко. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку, как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак белое брюшко. Вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок из норки. Скрип упирался, пищал. Белое брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, потащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Но что было делать Скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые и молодые, все-все, и погнали его от норки всей стаей навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. «Скрип, Скрип!» – испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. «Скрип, Скрип, а если я упаду?» – с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади. Свист крыльев и гомон птичий угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взымал высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке, всему миру «Скрип!» и закружился над рекой, над берегом, над лесом, даже в облако один раз залетел. Но там ему не понравилось, темновато и одиноко. Он спикировал вниз и заскользил над водою, чуть не касаясь ее брюшком. Хорошо жить, хорошо, когда сам умеешь летать. Скрип, Скрип. А потом Скрип и сам стал помогать стрижам, вытаскивал из норок стрижат и тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал: «Скрип, Скрип, держи его, догоняй!» И ему было весело смотреть, как метались и заположно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды. Ел и пил он жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого надо им все время есть, все время пить. Но день кончился, он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не смог, ведь снаружи он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми.
Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку, не пускают. В другую не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Не ночевать же на берегу. На берегу страшно, в норке лучше. И Скрип начал делать свою норку. Выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвратился к яру и опять клевал, скреб, а в землю подался чуть-чуть. Устал Скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит. Он немного покормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще неглубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к Стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки, хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул «Тю!». Все стрижи высыпали из норок, глядят, никого нет. Ребятишки уже ушли, сокол не летает. Чуть было не побили стрижи Скрипа, но пожалели, молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести глину, так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех. Как-то опять мальчишки пришли, засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы-мальчишки, и вообще совесть надо иметь». Хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта, сделался стремительным, сильным. Но вот от чего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках, а все летали, кружились, лепились на проводах и часами сидели молча, прижавшись один к одному. А потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи. И снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего. И в конце августа на рассвете вдруг услышал призывный голос вожака Белое брюшко. «Тиу!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит, все небо клубится. Тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак, и стайка Скрипа помчалась вдаль, смешалась с другими стаями. Стрижей было так много, что они почти заслонили собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип! Скрип!» — тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» — крикнул и стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» — кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собою лето. Прилетают они тоже в одну ночь и переносят с собою лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях и странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето.